Пабло, покажи, какая у тебя команда, какой у тебя ОВР, какая у тебя замена, на каком телефоне ты играешь, какой у тебя баланс, откуда ты берешь монеты. В этом видосе я об этом все расскажу по порядку. Поехали. Это моя самая основа основа. Состав, напоминаю, без донейта. Вся информация про этот состав есть в ТикТоке и в Телеграме. В описании к видео вы можете переходить, подписываться и просмотреть всю эту историю. Также залетайте на стримы в ТикТоке и задавайте свои любые вопросы. Буду признателен. А также вопросы задавайте по этому видео, какие у вас возникнут, возможно, какие-то вопросы перерастут в мои видео. Буду признателен, всех обнимаю за лайк, подписку. Поехали. Давайте сделаем э, видео таким образом, что вначале мы поговорим о моей основе, потом о замене и постепенно по пунктам я пройдусь. Я просто возьму сейчас по каждому игроку, скажу свое мнение, а вы в комментариях сможете меня, если что, поправить. Сейчас я вам дам рекомендации по составу и также расскажу про каждого игрока в моей основе. Первое. Обратите внимание, игроков нужно и команду собирать не из-за из общего игрока 101-го Роналда на золотом на пятом ранге, 106-й по факту. А в первую очередь вам нужно иметь в составе 45 рангов. В 45 рангов нажимаете на игрока сводка и смотрите уровень повышения ранга. Уровень повышения ранга золотой, это пятый уровень. У игрока это максимальный уровень. Таким образом, если очень-очень упростить, то вам нужно в составе иметь 10 игроков на красном ранге и 1 игрок на золотом, что дает буст вашей команде плюс 5. И после этого вы уже начинаете собирать игроков по ОВР. Сначала вы делаете обязательно, чтобы у вас был максимальный буст по рангам, а потом уже добиваете игроками э, по ОВР каждого. При подсчете ОВР команды вам может помочь сайт Рендерс, он находится у меня в Телеграме, а Телеграм в закрепе есть к видео. Заходите в Телеграм, в закрепах смотрите там, как вступить в лигу, как собирать монеты, как собирать маскирана и находите ссылочку на Renders. Бесплатный сайт, можете заходить, подсчитывать себе ОВР, сколько нужно рангов, сколько нужно игроков, какие стоимости, как продавать игроков. Все на этом сайте, он есть у меня в Телеграме. Также можете залетать на стримы в ТикТок, я помогаю собирать через рендерс команды, заказывать услугу, залетать и помогу. Следующий очень важный факт, это атакующие игроки. Атакующие игроки это Вингер, Цапник, Нападающий. Также к ним я отношу в среднем и цепешников. Например, моя схема 4-2-4. Два ЦПшника, два нападающих, два вингера. Что обязательно для меня очень важное условие, это чтобы была рабочая нога 5-5. То есть рабочая нога, она отмечена у нас на экране, если вы посмотрите, возле значка Франция голубеньким пятерка это рабочая нога не рабочая тоже пятерка с какой бы вы ноги не ударили вы все будете забивать как подкрутка так и пауэршот в основном если посмотреть на мою команду Рибери, Роналда, Дембеле, Гулит, Герега Герега так я его называю это Герега с эпицентра эти игроки работают с двух ног и слева и справа и просто на отмена Санчес это скриптованный игрок очень хорошо работает левой бешеная скорость рекомендую в данном случае эту команду я собирал и под ВС атаку и под под равную игру и и под игру со своими братуленчиками на стримах в ТикТоке. токе смотрите это очень важно если у вас из 6 атакующих 6 будет игроков с 5 5 ноги это максимально круто не дай боже, у вас в нападении два нападающих, 3-5 нога, это паника, это вы будете половину моментов терять. Как только у вас не рабочая нога, если тройка, вы будете подстраиваться под рабочую, так как вы пару раз ударите троечкой, вы поймете, оно не летит, оно выше, оно слабо, и вы начнете подрабатывать под другую ногу. Поэтому лучше взять меньше ОВР игрока, но с хорошим рангом. Чем высокий ранг игрока, например, на сегодняшний день это 105-й Мюллер 4-5, который еле бежит, еле бьет, то лучше взять Роналда 101-го на золоте, который будет Просто разрывать э, соперника ваших в хлам. Вингеры, Рибери, дембеле они должны быть очень быстрые, что в принципе у них есть. Справа у меня был салах, очень тоже хорошая карточка. Как и дембеле, так и салах по скорости в принципе хорошо. Разница в том, что салах лучше темп держит и до конца матча доигрывает. А дембеле он э, с двух ног работает, то есть, слева, справа вы не подрабатываете. Хотя салах с нерабочей четверки тоже хорошо бьет. Рибери, хочу выделить, что у него здесь неудобный финт, вот финт, поворот с разворотом, он действительно неудобный, он находится у Рибери и у 103-го Рафаэляо. По Роналду, Роналду это скриптованная карта, очень хорошая, хочу себе 105-ю эту карту состав нового золотого мяча. Очень рекомендую прямо пушка. Санчес. Мало кто им играет, но я играл предыдущим 96-м на золоте, на последнем ранге, на 30-й тренировке. Но это максимально быстрая карточка, максимально удобная. И левая нога, если вы бьете на красный, натягиваете удар на максимальную силу, и с 99,9 он забивает. Просто машина. Машина с пауэршотом, с левой ноги, кстати, тоже очень хорошая. В данном случае из шести моїх атакующих игроков у меня п'ять игроков просто лупят со всех позицій. Можна сказати, у гуліта Гулит это скриптованная карта, которую я рекомендую как и новичку, так і старичку. Когда спрашивают, какой должен быть. ЦПшник должен быть Гулит, однозначно і для стариков, і для молодих. Если к Гулиту, мы уже подбираем вторую карту. Это может быть Туре, это может быть одноногая карточка, смотришь, Туре. Это может быть с двумя ногами Милинковец Савич. Это может быть, как у меня, Герега с эпицентра. И уже если у вас одноногий ЦПшник, работает 4-5 и типа Модрич, вы Гулита кидаете направо, направо кидаете, переносите, а Мотрич стоит у вас слева. Все, которые смотрите, обязательно по рабочим ногам перемещайте. Те футболисты, которые бьют с двух ног, перемещайте их под нерабочие, чтобы они могли работать. Вот Гереха у меня, видите, он тоже с двух работает, скорость небольшая, но мне он очень понравился, у него прикольный финт. Он не мешает мне играть. Это самое главное. И он у меня выпал с пака непродаваемый. Поэтому у меня для 108 уровня его хватает. Я его не мешаю. Я к нему привык. В принципе, если игрок не мешает, это уже хорошо. По защите сейчас мне накидают в комментариях, скажут, что у тебя там защиты, что за левый, левый защитник у тебя сотый. Поменяй левого защитника, поменяй компании, поменяй Вандервена, поменяй Кар Карвахала и Мартинесса. Всю защиту меняй. Конечно, я ее поменяю. Я этот состав показываю на практике, показываю для того, чтобы ответить на вопрос, как он выглядит, кто где стоит. Э -э смотрите, если у меня слева был и 102, и 101, но это все менялось, у меня был ябстам, у меня был турец, третье. После того, как выпал Гулит, я их продал для того, чтобы полтора миллиарда зафармить монет. Как вы видите, у меня монет сейчас 3,4 миллиарда, плюс вложены средства в э, госбюджет на больнице где про больницы и про скорую помощь. Но бюджет это отдельная тема и таким образом, после того, как выпадает гулит при подсчете моем, мне не нужны 103 ЦЗшник, ЦПшник, потому что чем больше они у меня в составе, тем, тем они быстрее падают в цене со временем. И когда я буду 109 собирать, я они просто сильно просядут. Я их продал, а теперь, когда я буду готов собрать 109, я куплю просто их дешевле. Например, я Ебстама продал на красном за 800 миллионов, куплю его на золотом за 800 миллионов, так как прошло, например, 2-3 недели Арестовича 2-3 недели пролетело как никогда. вратарь Мартинес. Вратарь Мартинес, если не смотреть на его цифры, что могу сказать от себя? Достаточно хорошо тянет он в равной игре и повершот и другие моменты. Не скажу, что он прямо все пропускает. В ВС атаке против Мартинеса, когда я играю, не скажу, что Мартинес все вытягивает. Но для равной игры 102 карточка ну, вперед, вполне могу рекомендовать. Вандервен и Карвахаль, эти карты выпали у меня бесплатно, Спаков, поэтому я спокойно заменил, у меня были продаваемые Карлос Альберта перед этим, Пуёль был справа, а тут у меня тоже другие карточки были, что могу сказать, что Карвахаль достаточно хорошая карта, так же как и Вандервен, очень хорошо бежит. Хочу еще обратить внимание по поводу роста ЦЗшников. Рост должен быть всегда большой, для того, чтобы перехватывать мечи. Именно не для игры головой, а для того, чтобы мечи перехватывать. Это очень важно. Крайние защитники должны быть быстрые, но если вы используете используете подкаты, то, например, такие карточки, как Карвахаль, метр семьдесят три, при подкатах они могут просто не доставать до мяча в самый нужный момент. Когда человек замахивается, либо на павершот, вы нажимаете подкат, он просто физически не дотягивается своей лапкой. Поэтому старайтесь выбирать крайних защитников, чтобы у них был немного рост. Вот, например, как почему я взял Йохан и Бабай. Йохан и Бабай. Но это надо было такое придумать. Йохан имеет 185 рост, при, при, э, при его беге 143 в игре кому-то нравится, кому-то не нравится, я скажу, я ему помогаю и с цпшниками опускаюсь, с цзшниками подхватываю. В принципе, достаточно нормальная карточка. Крайние защитники, сильно не впирайтесь в бюджет в этих игроков. Вам, ваша основа, это нападающие хорошие, это цзшники хорошие и голкипер, который должен быть плюс-минус. Все остальное вы начинаете подбирать. Моя, так, моя тактика всегда, начинаем с нападения, чтобы мы, как Бразилия, не важно сколько пропустим, а важно сколько забьем. По основе, я думаю, тут в принципе все, все понятно. Качаем ранги, качаем тренировки, качаем навыки. Три основных на ловкость, например, я качаю. Один навык супер, который открывается, это контратака. И докачиваем, например, удар. Так все игроки. Качаем три навыка стандартных, открывается супер навык, мы его забираем и пятый если у вас на золоте. После прокачки навыков качаем тренировки. Тренировки, смотрите, если вы покупаете игрока готового уже на золоте, то есть на пятом ранге, учитывайте, что вам надо 30 тренировок. Если вы не можете прокачать, не нужно покупать на максимальном. Покупайте того игрока, насколько вы сможете прокачать тренировки. Это очень важный момент. Очень. Взяли ранги, взяли тренировочки, качнули, поставили навыки и начинаем играть. Переходим к замене. Замена все просто. Я играю без замены в э, равной игре. Она мне, в принципе, не нужна в атака. А также я играю без замены, там она, в принципе, априори ее и нету. Поэтому некоторые игроки в равной игре играют замены заменой, выпускают. У меня, в принципе, хороший есть. Можно кого взять. У меня есть Рафаэль Ляо. Еще карточки есть. Вот у меня Рафаэль есть на, на красном 103 Но ну, я просто играю без замен. Мне достаточно будет Рибери на весь матч. По поводу несколько составов э, делать. Обязательно делайте несколько составов. Обратите внимание на экран. У меня есть э... ВС атака это для лиги, равная игра, не для продажа и тренер. Схема тренера вы отдельно настроили, чтобы не путаться, чтобы вам было удобно. Для не продажи я сюда закидываю игроков, которых я не хочу случайно слить, это wow. большие рейтинги, где-то я могу их закинуть и так дальше. Это Джерард 103 и так далее. Поэтому я таких игроков закидываю сюда. Либо красные э, игроки с красным рангом, через которых я тренировки переливаю, если кого-то продаю и так далее. Обязательно такую можете состав как лайфхак сделать. Далее равная игра. Тут если вам надо замены поставить. Ну и... Э, и важно очень поставить на лигу, на свою, если вы участвуете в лиге. Кстати, по поводу лиги, залетайте в Телеграм. У нас есть в Закрепе набор в лиге, две лиги есть. После Нового года будет обновление там лиг. Кто ищет лиги, залетайте к нам. Хороший коллектив, две лиги, Телеграм-чаты. Все как положено. Классные админы, прошу пожаловать. Как настроить несколько составов, вы нажимаете изменение команды и в изменении команды расстановка. И в расстановке вы можете переименовывать, назначать и так далее. Ведь у меня в нашей лиге 108 первая стоит и значок череп 2 меча. Также есть другие и вы можете здесь нажимать переименовывать и, и делать все изменения, которые вам необходимы. Особые приемы я не буду Тут детально останавливаться, особые приемы, они есть у меня в видео. Видео находятся в моем YouTube-канале. Заходите, переходите, смотрите. Маскира на видос полезный и про особый прием. Пункт роли ⁇ это вы выбираете своих игроков по разным навыкам, по стилям удара и так далее. Когда вы здесь нажимаете, у вас открывается на игрока, у вас открывается список игроков, какие они имеют характеристики, вы уже по этим характеристикам выбираете того или иного. По, плюс по вашей практике, как они играют и так дальше. Кто маленького роста можно выставить на угловые, кто вы считаете лучше бьет пенальти, ставите на пенальти. Это просто капитан, ближний, дальний штрафной, два угловых и пенальти. Подходим э, плавно к тактике. Тактика у нас тактика очень э, разная, может быть в зависимости от того, насколько вы долго играете, столько тактик у вас открывается, только начали играть и они у вас не все открыты, со временем открываются. Тактика у меня 4-2-4 универсальная, я на ней играю и в ВС, атаку, и в равную игру, в равные игре могу сказать, что мне на ну, не нравится играть. Я играл и в три защитника ромбом, тоже неплохо. Разные есть схемы, ложная девятка. Все зависит от, от того, какие у вас игроки. Хочу сделать такую ремарочку что, и лайфхак. Вы смотрите, когда играете в с атаку, на какой вот тактики играете. У вас могут по-разному бежать игроки. Также это э, касается и равной игры. То бишь, если, например, 4-2-4, у тебя очень сильно бегут в нападение, надо возвращаться в защиту, чтобы помогать там цепешникам, то в другой схеме могут не так сильно бежать в нападение, и ты, тебе непривычно играть, оно очень сильно чувствуется. В С атаке, например, если мы берем наш состав, то у нас участвует в атаке в основные моменты. Это левый вингер Рибери, Роналдо 101 наш нападающий, грега это наш э, цепешник ЦПшник. Это, это три карточки, которые максимально получают много моментов. Также получают какой-то процент это Санчес Дембеле Гулит и правый защитник Карвахаль. Вот, вот эти карточки на этой схеме. И на каждой схеме в С-атаке, когда вы идете по моментам, у вас определенные игроки будут больше получать моментов. Поэтому, вы когда определили, какие игроки больше получают моментов, на те позиции ставьте максимально свою хорошую карточку, к которой вы привыкли, которая классно забивает и очень хорошо играет. Еще один пункт есть у нас, это раздевалка. В раздевалку, если мы переходим, мы можем сменить все, что касается команды. Это домашняя форма. Кто ищет сборную Украины, вы, на, вы находите именно национальные сборные, там находите логотип. Логотипы пользователя, мечи, эмотики, форма, номер, внешний вид. И тут все оно, в принципе, просто вы заходите, меняете футболиста, можете делать длиннее рукава, можете ему пижаму одеть и так дальше. Формы, есть у меня часто вопрос, откуда ты взял эту форму, она когда-то была в событии Тотти, и в этом событии можно было там за какие-то местные там жетоны забрать эту форму. В данный момент ее нету, может быть они ее повторят там на Новый год или еще где-то, посмотрим, может она и вам тоже выпадет, вам посчастливится. На главном экране мы видим кнопочку Лиги, Лига это если вы участвуете между командами собираете свое сообщество, выступаете, закрываете квесты, проходите разные мероприятия. Вам надо найти лигу и с ними участвовать. Лига играется чисто в с атаке, друг против друга. Дается тебе три игры, в каждой игре ты там должен забить максимально мечей. Лига, напоминаю, есть у меня в Телеграме. Заходите в описание и присоединяйтесь. Две лиги наши. Когда вы переходите на рынок, вы видите там своих игроков. Очень удобно сделали слева такой специальный фильтр, который показывает, продаются ли игроки, не продаются ли игроки, которые у вас есть в команде. И также все в смешку. Здесь мы видим, какие игроки продаются, какие не продаются. Здесь также можно просматривать, кто у тебя еще есть в запасе. Вот у меня еще есть Джерард, Родригес, Ривалда, Мане. Это которым я... Э, Лиао я не играю, он у меня на замене. Мане, кейхил 101 100 и так дальше и тому подобное. Плюс Маскерана, все это, все это видно. Все видно. И плюс игроки, которые у вас уже продаются, ниже идут. Э, как таковой у меня замены нету, у меня идет все под расход все то, что нужно именно для матча. Поэтому здесь еще такой момент. Можете просматривать, кого продавать, кого нет. И пользоваться слева удобным фильтром. Спасибо разработчикам, хоть вы это сделали. А на каких телефонах, Пабло, ты играешь? Я играю на двух телефонах. Это Poco X6 и iPhone 13 Pro Max. В принципе, замечаний к ним нету. Главное, правильно настроить интернет чтобы он у тебя хорошо работал и время от времени перезагружать девайс, потому что он где-то поднагревается, где-то проседает немного из-за того, что ты долго уже играешь. Поэтому перезагрузили телефон и в принципе все хорошо. iPhone на максимальных работает настройках, Poco на передпоследних можно играть. В моем списке отслеживания, также на трансферном рынке, мы собираем игроков, которых мы можем в дальнейших приобрести, либо следить за их ценой. Например, здесь с правой стороны, где мы ставим синенькую галочку, мы можем отслеживать игрока либо нет он переносится сюда в список отслеживания дальнейшие планы наши а то бишь мои это сбор 109 команды 109 команда мне будет достаточно купить одного нападающего 104 двух центральных защитников 103 и одного левого защитника 102 это 103 команда я могу себе это позволить еще Две недели назад сделать, но я немножко не спешу. Подожду до четверга, и в четверг мы уже все организуем. В четверг либо пятница. Посмотрим по цене. Возможно, новые игроки будут. Возможно, игрок месяца обновится. Посмотрим, какие там будут игроки. И кто-то из них залетит мне в состав. Если нет, то я на рынке подбираю игроков. Собираем 109. Ну и следующий план уже строим на 110. Ну а в команде для наглядности вам показываю, мы меняем Роналда. На 104 игрока Роналда у меня останется в игре Он непродаваемый Он у меня будет для равной игры Я его никуда не буду девать Дальше мы меняем Одного цзшника компании 101 на 103 Второго непродаваемого 101 на 103 И левого защитника 100 на 102 -го. И это если ничего не изменяется то У меня будет 109 состав Это абсолютно бесплатно Без wow. донейта Просто очень много нужно играть Очень много нужно усилий Разбираться в игре, общаться с людьми, помогать э, братуленчикам, а братуленчики всегда помогут тебе. А в комментариях напиши свой ОВР команды, играешь ты с донейтом либо без. Спасибо за лайк, подписку. Ваш Пабло. Обнимаю, братулины.